Тебе надо покормить лесных животных. Посмотри внимательно на экран. Стрелками обозначены движения зайца. Сначала он сделает один прыжок вниз, потом прыгнет влево. То есть наш заяц окажется вот здесь. Нам надо его покормить, поэтому кладем сюда морковку. Заяц делает прыг-скок и получает морковку, которую мы положили в правильный квадрат. Твоя задача – это понять, куда будет перемещаться персонаж, и положить еду для него в тот квадрат, в котором он закончит свое движение. А теперь попробуй сам. Вот увидишь, в этом нет ничего сложного. Переходим к игре, а то звери уже проголодались. В следующий раз будь внимательней. Умница! Умница! Правильно! Правильно! Умница! Вот, видишь, на самом деле это совсем не сложно. Молодец! Ты справился с заданием! Заходи еще!